Как у меня есть по-русски? Ай, точка, мне ведь, блин! Санта.
Здравствуйте. Проходите. Чаю? Мгм. Зеленый. Я не могу этого сделать. Там в чем была мораль? Нельзя выбрасывать батарейки? А если выбросишь, то кротик может умереть. Я уже сцену смерти нарисовала, сцену похорон. Ну да, чернушно вышло. Уважаемый зритель, пожалуйста, не выбрасывай батарейки. Я больше не буду оживлять кротиков. Я это делаю в первый и в последний раз.